Забрал задние подшипники. Ну, естественно, в воде, там где только не был. Вот в таком состоянии подшипники. Ну, они крутятся, но стали вот люфтить, и я решил поменять. Вот такое говно там. Пробег 56 часов на мотике. Так что, ребята, перед сезоном обслуживайте свой мотик. Получается, на 23-м году идет с этой стороны 2 подшипника, с этой 1. На предыдущих годах до 22-21 на них идет по 2 подшипника всего лишь. Вот новый подшипник купил, вот такой 62